Всем привет! Собираю шарнир гука. Наживил крестовину, ставил иголочки, с которыми самая, так сказать, гребля на байдарках и каноэ. Сейчас буду вставлять ответную часть. Посмотрим, что из этого получится. Так. Так. Не пошло. Так. Попытка номер 2.
Пошло. Так, значит. Так, попытка номер 3. Да, нелегкая эта работа. Из болота тащить бегемота.
Так. Вот, ребята, попытка удалась. Так.
Так, все, ребята, собрал шарнир лука. Сейчас масленки на место. Прошприцую и пойду устанавливать. Но как устанавливать, не буду снимать эту штуку. 8 болтов закрутить особо ума не надо. Главное, что в этом деле? Терпение и аккуратность. Так что желаю вам удачи. Спасибо за просмотр.